Почав, я буду на русском наприклад, давайте наприклад, да, так. да супер. Давайте почнемо згадатися, в якому ви місті народилися, та, і де ви взагалі формували себе як особистість. Народився, я народився я в городі Красноярськ, та в 84-му році. Угу. П'ять років ми там прожили, я очень часто болел і одна. из воспитательной церкви, говорит, у вас есть возможность ехать на Украину, уезжайте. Ну и мы в 5, не 5, папа загрузил весь там машину, контейнер вещей, и сел и уехали mm -hmm. мы сюда. Приехали сюда, в Кременчук, Украину, тут получается у меня мама полтавчанка с бабушкой, а отец оттуда. Мы приехали в Украину и по сей день плюс-минус я там сильно и не болел. Да, вот недавно переболел рипом. Но по факту, как там часто болел, то такого уже не было. То бишь, климат не плох... uh -huh. Да, тут климат хороший, там очень сильно холодно, там один август, наверное, теплый, а так все там очень-очень uh -huh. спортивно, именно спортивно. У меня семья была не спортивная, бабушка у меня была велогонщицей. Так, ты нее... бабушка на митохондрии Да, он да, может, быть, да она была. Папа-мама нет. Я пошел на народные танцы где-то год и полтора оттанцевал, но был маленьким, и тренер сказал, что он не растет, а девочки пошли в рост, как раз там первый класс, и он говорит, он мелкий, нам не интересно. Угу может быть, там, на бальные танцы пойдите. И ну, мы пошли на бальные танцы, и я благополучно 12 лет на бальных танцах оттанцевал, и все было хорошо. Это был профессиональный да. пикхит, это было больше, как да, еще, Ну, в то время, так, как оно было, ну, ездили по городам, выступали. А, Проблемы, как всегда, и сейчас есть с партнерами. Ну, то угу. бишь, партнерши у меня всегда были. А, потом, потом, Призвали в армию, я попытался поступить в пожарный, не прошел по комиссии, медкомиссии потом милиция, полиция тоже не прошел по глазам. И все, типа, я пришел домой, говорю, я иду в армию. Мама такая, что серьезно. Ну, скажу в свое время и забуду про это. Так и и тут все, и мама в заднюю поискователька, э, дома мама, бабушка, тетя, в школе учителька. Э, и потом такие вот, теперь пацанский дверь начался. Да. <laughs> я пошел отслужил, я под Киевом служил в девичках артиллерия э, mm -hmm. полтора года. Меня оставили на сержанта, потому что я себя зарекомендовал.